Не забывайте ставить лайки и можно помочь в рублях по номеру телефона. Он указан. Это не помешает. Лия Чернякова, Харьков, Штаты, Соединенные Штаты Америки. Моя беда, моя вина, хоть грош вине цена. Кто скажет, не твоя война, моя, моя война. Она на небе и в воде, и в хлебе, и в вине, и каждый день. И каждый день я гибну на войне. Об этом вслух не говорят. Такие, брат, дела. Влетевший в станцию снаряд меня спалил дотла. А тот попал, когда еду варила на костре. А вот избитую ведут в пролесок на расстрел. Вот в окровавленном аду железо, тел, костей, без света, без воды, не жду хороших новостей. Еще мы помолчим с тобой, об этом ведь не врут, как поутру фантомна боль здоровых ног и рук. Внутри осколки, как фугас, взрываются слова. Я умираю каждый раз за то, что я жива, что вас от бомб не заслонить, ракет не отвести, что никого не сохранить, не спрятать, не спасти. А завтра снова на ветру за тысячу неправд с тобой, мой самый лучший друг, с тобой, мой злейший враг, с тобой, геройская страна и скотская страна. Но вдруг, как только я умру, закончится война. Так будет литься тишина по выжженной земле, что захмелеют без вина все те, кто уцелел. И счастье по усам стечет до самых до корней, и будет выдан смерти счет. И всем, кто иже с ней найдет награда подлеца, палач не убежит. Эх, как до этого конца хотелось бы дожить. Молитва о поэте Ире и Паше. Поэт уходит на войну. Он записался в ополчение. Не спрашивай его, зачем, не береги свое вино. Ты будешь ждать его, пока он там бредет в пространстве скользком. Из ранца выпала строка и разлетелась на осколки. Лежит раскрытая тетрадь, остывший чай, не тронут завтрак. Поэт уходит защищать твое надломленное завтра. И я шепчу, держись, поэт, пусть этой страшною порою мой без вести пропавший дед тебя под Киевом прикроет. Военная тайна. Надо уважать свою стаю и хранить военную тайну, страшную военную тайну, мерзкую военную тайну. Хлопья света падают с яблок. Тайна становится явным. Это не со мною, не я, блин, а оно становится явным, а оно становится мною. Я татуирован войною, этой подкожной весной, этой неотложной страною. Говорят, мол, есть чем гордиться. Говорят, что кровь не водится. Есть враг, твердят, не сдается. А если она все льется и льется? К празднику возьмем этот город. Вот уже подходит под горло их. Смешно, упорство и глупо. Крови в трюмах по Мариуполь, по Ирпень, Гостомель и Бучу, и все солонее,
все гуще. По шоссе течет и проселком кровью затопило отсеки. Мама, не звони понапрасну. Здесь мое солдатское счастье захлебнуться кровью невинной и паскудной тайной военной. Господи, спаси мою душу. Господи, подносит мне чашу и глядит светло и сурово. А она наполнена кровью.